привет, кошелешечка. Что-то ты давно ни с какими просьбами не подходил ко мне. Ну, так получилось, я немножко занят был. Ага. Так вот, я вот что, пришла. Ну, пока вот наша младшая вредная человечиха не дома, я бы хотел, чтобы ты мне помогла сделать ей подарок. Какой такой интересный подарок? Ну, я слышала, она хотела рыбку золотую. А, золотую рыбку, да, она Может, я хотела. хотела, чтобы она и желание исполняла, или не знаю кто. Ну, Ну, может... так вот, я бы хотел бы, чтобы мы, наверное, нарисовали ее, что ли. Ну, давай мы попробуем нарисовать. И как ты хочешь ее нарисовать? Чем? Ну, наверное, красками. Ты хочешь ее еще и сам научиться рисовать? Ты будешь внимательно смотреть? Да, Вдруг захочешь еще кому-то подарок сделать? да, Ну, хорошо, давай нарисуем. давай, быстрее. Чтобы нарисовать рыбку, нам понадобится простой карандаш, резинка, точилка, это если карандаши будут ломаться, гуашевая краска и кисточкой рисуем тело рыбки. Линию не доводим до конца, там будет хвостик. Вниз. Она будет похожа на что-то среднее между овалом и кругом. Вырисовываем хвостик. Потом рисуем глазик. Низ оставляем на другой цвет. Здесь делаем два блика. При раскрашивании их будем закрашивать белым или оставим просто белым цветом. Делаем рыбку веселую, она будет улыбаться. Рисуем жабры, так как у каждой рыбки есть жабры. Прорисовываем чешую. Рисуем плавники. При раскрашивании будем делать контур. Прорисуем сейчас ей специальные линии, которые будут делать хвостик ярче и будут придавать ей объем. Все. Будем обводить еще темным черным контуром. Вот так приблизительно рыбка, каркас основной мы нарисовали. Чтобы рыбка чувствовала себя комфортно, добавим растения, нарисовавши их вот так, произвольно. Наша рыбка живет в воде, значит добавим пузырики, она ведь дышит. Снизу раскрасим дно, добавим камушки. С другой стороны тоже добавим растения, это придаст рисунку особый вид. У нас золотая, значит основным цветом рыбки будет желтый. Все остальное, все оттенки мы сделаем чуть погодя, когда рыбка подсохнет. Нарисуем, раскрасим растения. Для того, чтобы растения были красивыми, разбавим чуть-чуть зеленый цвет, сделаем такой салатовый, чтобы потом можно было оттенки нанести. Нижнюю часть глазика подведем зеленым, а верх раскрасим черным. Пока глаз рыбки подсохнет, подрисуем оттенки и контур растениям рыбки. Для этого возьмем сначала просто зеленую краску, а потом для основного контура смешаем чуть-чуть черной и зеленой краски. Прорисовываем жилки. Темный контур даст растению больше объем и будет гораздо четче выглядеть на рисунке. Обведем контур и прорисуем жилки.
Для того, чтобы дно нашего места жительства рыбки было более похоже на настоящее, мы более ярким цветом желтой краски сделаем такие точечки. Это будет нечто похожее на песок и либо мелкие камушки. А камушки раскрасим белым и черным смешанным цветом, получится серый. И рисунок приобретет разноцветность. Для того, чтобы наша рыбка была поярче, обведем ее оранжевым цветом, а потом прорисуем черным. Оранжевой краской прорисуем детали. Сделаем рыбку более яркой сначала этим цветом, а потом черным. Обведем контур камушков и самой рыбки черным цветом. Или можно коричневым, темным коричневым цветом. Для реалистичности камушков можно сделать вот такие небольшие линии. Все детали прорисовываем кончиком кисточки. Как последний штрих, смешивая коричневую и оранжевую краску, прорисовываем вот такие маленькие штришки, что придаст особый шарм нашей рыбке. Добавим рыбке настроение. Обводим пузыри. Спасибо, что принимаю работу. Нравится тебе рисунок? Какой получился? Очень-очень нравится.